Всем привет! Сегодня очень прекрасный солнечный день. В Новороссийск пришла весна, на улице плюс 18. И в связи с этим я не смог упустить такую возможность. Сел в машину, еду в Раевку. Подготовил для вас пул готовых домов, которые подходят под льготные ипотеки, типа семейные ипотеки, IT-ипотеки и так далее. И которые подходят под наличный расчет. За наличный расчет цена будет ниже, нежели чем за ипотеку. Сейчас приедем, все снимем, покажем, расскажем. Цены, планировки, все увидите своими глазами. Сегодня в обзоре я вам покажу двухэтажные хорошие дома в Раевской. А в следующем обзоре я вам покажу дома одноэтажные. И вот такой уютная полуторка, ну можно сказать, что полноценный двухэтажный дом. Локация очень хорошая, земля ИЖС, газ по меже, скважина, септик, свет на 15 киловатт, все есть. Там строится новый торговый центр. Помимо торгового центра, тут еще будет парк посажен. То есть в дальнейшем тут вообще будет максимально комфортно и классно жить. Итак, заходим в дом. Сразу как заходим, у нас вот такая большая прихожая. Тут же будет бойлерная котельная. Оборудована лестница, безопасная лестница. Очень эргономичная, комфортная, удобная. Не создает никакого ощущения того, что ты сейчас залезешь и колобком покатишься с этой лестницы. Вот тут такая просторная прихожая. Тут можно оборудовать гардеробную, либо какую-нибудь комфортную игровую зону для детей. Тут у нас идет санузел. Вот такой достаточно просторный санузел. Тут вместится и ванная, и все остальное. Здесь у нас идет комната на первом этаже. Тут можно поставить вполне себе обычный кабинет, к примеру. Заходим сюда, и тут у нас вот такая просторная кухня-гостиная с выходом на задний двор. 6 соток. Территорию можно облагородить, поставить бассейн на улице, беседочку, мангальную зону сделать. И будет все очень красиво, комфортно, классно и приемлемо для комфортной и хорошей жизни. Сразу как поднимаемся на второй этаж, видим вот такую зону, которую тоже можно оборудовать как, к примеру, кабинет. Либо поставить гардеробную, большую гардеробную во всю эту территорию. Далее заходим сюда, и тут у нас вот такая вот интересная мини-спальня, либо детская, либо можно также кабинет поставить. Комната не сильно большая, но достаточно уютная. Тут у нас идет санузел, санузел второго этажа. Также санузел, душевую кабину, ванну, все что угодно. Спальня еще раз. Обратите внимание, потолки очень высокие. Не создается ощущение, что тебе надо нагибаться, когда ты заходишь в эту комнату. И вот такой вид на горы и на Раевку. Ну и буквально через стенку у нас еще одна комната. Достаточно просторная, большая. Вот аналог той же комнаты, только зеркальное отражение. Получается, на втором этаже у нас 3 комнаты, а на первом этаже у нас большая кухня-гостиная,
бойлерная, гардеробная и еще одна комната. И плюс выход на террасу. Террасу можно в дальнейшем сделать больше и застеклить панорамными окнами, к примеру. В общем, такой дом 140 квадратов. Если возьмем его за наличные, он будет стоить 8 миллионов. Если мы рассматриваем вариант покупки в ипотеку, семейную, к примеру, он будет стоить 8 миллионов 500. Так, сейчас пройдусь еще для вас вот так вот вокруг дома, по территории. Напоминаю, тут 6 соток, земля ИЖС. Вот у нас вот такая вот территория тут дома. Вот она терраса. То есть эту террасу мы делаем колонны, ставим крышу, стеклопакетами закрываем. Будет вам тут отдых и зимой, и летом. Хороший дом. Итак, заходим внутрь. Сразу как заходим, у нас тут просторная прихожая. Можно оборудовать гардеробную, можно просто ее обставить как рабочую зону. Можно сделать просто хорошую, красивую, просторную прихожую с панорамным окном. Вот посмотрите, какое тут окно панорамное, красивое, большое. Тут будет электрокотел, котельная, все коммуникации выведены. Также под лестницей, если вот мы посмотрим, тут можно делать такую тоже мини-кладовочку, к примеру, для зимних вещей, да. Далее у нас большая кухня-гостиная. Вот посмотрите, какая она просторная, с выходом на террасу. Вот эта дверь открывается, и тут мы выходим на задний двор. Вот такая большая просторная комната. Здесь у нас находится санузел. Можно сюда поставить большую душевую кабину, либо большую ванную, унитаз, рукомоечную. И будет все четко, комфортно, классно. И небольшая комната. Тут можно сделать, я бы для себя, к примеру, тут поставил рабочий кабинет. Вот с таким тоже практически панорамным остеклением с видом на дорогу. Так, дальше второй этаж. Идем. Вот тут спальня получается. Здесь мы ставим гардеробную, либо оборудуем мини-кабинет. Есть окно, есть свет, все как полагается. Плюс еще какой здесь. Смотрите, какой тут прекрасный балкон. Летом выходишь вот так вот с утра с чашечкой кофе и наслаждаешься свежим воздухом и пением вот этих птичек. Вы слышите, как поют тут птички? Ну, либо просто тупо можно позагорать. Идем дальше. На втором этаже у нас есть свой санузел. Сюда мы можем поставить, кроме санузла, душевую еще кабину. Получается, на втором этаже у нас есть все условия и на первом. Здесь у нас детская комната, либо спальня для гостей, к примеру. И тут у нас вот еще одна комната, немного побольше. Тоже подойдет так как под детскую, так и под комнату для гостей, гостиную. И вот тут мы открываем окно, к примеру, видим, что у нас творится на заднем дворе. Я уже вижу, как там бассейн стоит, рядом мангальчик. Тут такая терраска оборудованная. Лепота. Хорошо тут будет. Повезет тому, кто купит этот дом. Вот как дом выглядит снаружи. Так, пройдусь для вас по-быстренькому, чтобы вы понимали, как это все красиво. Вот тут дом. Идем на задний двор. Задний двор тут, кстати, можно сделать очень эргономично, практично и классно.
Вот задний двор, окна, тут выход на задний двор. Еще большой плюс того, что окна соседей не смотрят в ваши окна. Никого не будет видеть. Вот такой вот задний двор. Тут после стройки осталось много материала еще. И вот, видите, тут окна только, которые на лестничный проем, на подъем на второй этаж есть. А так, с комнат тут окон нет. Получается, никто в ваши окна смотреть не будет. Дорогие друзья, посмотрите, какой красивый дом. 155 квадратов, 4,3 сотки, газ по меже, земля ИЖС. Все коммуникации уже подведены. Полноценный двухэтажный дом в чистовой отделке. Хочешь узнать цену этого дома? Позвони по номеру, указанному вот тут. Я тебе все расскажу в подробностях. Заходим. Сразу как заходим, у нас прихожая, и вот здесь у нас бойлер. Смотрите, все уже установлено. Вот радиаторы, теплый пол у нас уже, как вы заметили, залит. И все готово. Далее с котельной уходим. И попадаем вот в такую круговую. Здесь можно сделать полноценный кабинет зонный, либо рабочую зону для школьника, к примеру. Очень хорошая такая комната. Идем дальше. Дальше у нас вот такой вот санузел на первом этаже черновой отделки. Почему он черновой отделки? Потому что клиент, когда будет оборудовать себе санузел под себя, соответственно, будет его обделывать плиткой по своему вкусу. Поэтому здесь проще ставить в черновом варианте. Тут у нас лестница, подъем на второй этаж. Получается, под лестницей мы можем сделать также оборудовать зону под там зимние вещи, к примеру, закрутки, баночки пустые. Такая вот полноценная большая кухня-гостиная с выходом на задний двор. Нет окон, панорамные везде. Тут, там тоже можно панорамные выходы. И тут мы выходим прямо на улицу. Газ по меже. Идем смотреть второй этаж. Лестница не крутая, лестница удобная. Когда ты этой лестнице поднимаешься, у тебя не создается никакого ощущения дискомфорта или страха, что ты сейчас полетишь с этой лестницы вниз. Сразу как поднимаемся по лестнице, у нас стоит санузел. Санузел второго этажа. Также его можно оборудовать, поставить душевую кабину, ванну сюда и туалет. А здесь у нас получается полноценная спальня. Может быть родительской, мастер-спальной, потому что вот с этой стороны, вот посмотрите, мы можем поставить санузел, либо сделать гардеробную, но санузел будет уместнее, я думаю. Вот с таким панорамным видом, выходом на проезжую часть, на дорогу, так сказать. И здесь у нас еще выход на балкон. С утра вышел, чашечка кофе, наслаждаешься красотами, свежим, теплым, нужным воздухом и радуешься жизни. Далее у нас на втором этаже еще есть вот такие две полноценные большие комнаты. Тут может быть детская, тут может быть гостевая, все что угодно. Потолки высокие, с окна панорама открывается, тоже хорошая, красивая на горы.
Вы слышите, как поют птички? Буквально через стенку аналогичная комната. Также ее можно оборудовать либо под гостевую, либо под детскую. Полы, видите, тут тоже все залито на втором этаже. Теплые полы уже установлены. Радиаторы, все установлено. Данный дом у нас сейчас продается по акции, по очень хорошей вкусной цене. Если вы хотите узнать цену этого дома, если он вам понравился, еще раз советую вам позвонить мне вот по этому номеру телефона. Обратите внимание, какая тут причастовая отделка. Получается, стены такие ровные, что можно просто поклеить обои, либо покрасить, и все. Постелил ламинат, натяжной потолок натянул, покрасил стены, и все, дом готов для проживания. Делаю вам обзор с улицы. Вот так вот дом выглядит. Вот такой вот симпатичный, красивый дом с такой облицовкой, с таким фасадом. Вот. Полноценный двухэтажный дом по очень-очень привлекательной цене. Вот тут задний двор. Вот у нас дом, окна. Вот тут скважина. И вот другая сторона дома. Согласитесь, вариант очень интересный. И цена очень привлекательная. Я даже загорелся мыслью, может продать свою квартиру в Новороссийске, да купить дом. И пусть весь мир подождет. Хорошо тут. Тихо, спокойно, воздух хороший, свежий. Недалеко от моря, считайте, Новороссийск 20 километров. Анапа 30 километров. Геленджик 40. Все рядом, все в транспортной доступности. Транспортная инфраструктура тут хорошая, с этим проблем нет. В общем, если вам что-то понравилось из предложенных вариантов, звоните, пишите, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и оставляйте комментарии. Пишите обзоры, каких домов вы бы хотели еще увидеть. Можем снять вам другой поселок. Сегодня Раевку снимали. Можем съездить еще в Семигорье, к примеру, снять, на Тухаевку. Пишите ваши пожелания, мы все сделаем в лучшем виде, как обычно. Всех люблю, всем здоровья, всем добра. Пока.